ныне покойный Владимир Вольфович Жириновский, обладал даром предсказания. Его пророчества сбылись с удивительной точностью. Это касалось и террористических актов на Крымском мосту, и нападения украинских боевиков на Курскую область, и многого другого. Но одно предсказание стало известно лишь недавно. Это пугающее предсказание о том, что в сентябре 2025 года в центральной части России произойдет взрыв страшной силы, после которого все изменится. Что бы это значило?